Юрий Курилов. Он читает для вас стихи. Вот как трудец сотворённого пчиной, мы своей родой покроем славой. Вот как плотин древней веры в Серрате, вы отстоите Мидгад вас прекрасно. Заповедь Бога Перуна, рассвет Суворога. Когда раздастся голос грозный, небесных боевых врагов, тот час суровый и тревожный, я встану за своих богов. Тот час, когда глухим набатом земля родная забудит, пойду, Сварог, тебе в защиту, мне путь укажет Световид. Перуни Божий даст мне волю и силу духу моему. Богами данную мне долю не уступлю я никому. Проходит время Чернобога, пусть знает лживый враг о том, что силу тьмы и ночь Сварога меня не сделали врагом. Уже встает рассвет у красный, у горизонта на краю. Себя отдам я без остатка за род и родину мою.